Ну, конечно, хочется выйти и показать все самое лучшее против своей команды, как, так как я находился в этой команде очень приличное время. С, ну, половину команды я, в принципе, знаю, всех, всех оппонентов, так именно. Вот, хочется показать все именно самое лучшее, как сказать, доказать, что я чего-то могу, и я не зря сюда перешел. Хочется помочь команде, в первую очередь, это в защите, так как... У нас много легионеров, на которых нам надо равняться, нам надо много чему учиться у них. Вот. И мы на каждой тренировке впитываем в себя все то, что они нам показывают и подсказывают. Ну, это с Сашей с вот, потому что Саша все время, я с ним жил, можно сказать, в комнате. Саша очень много мне помог в плане и жизни и также на площадке все время мне подсказывал говорил что надо делать как что мы вместе работали иногда вот это настоящий капитан который не бросает ни одну команду я думаю нам станет намного легче мне кажется с под кольца играть вот я думаю Мария Осин будет э, бороться больше с под кольца так как он может в принципе и вытянуть большого так как у него есть бросок вот, я думаю, они с, Верноном могут, в принципе, 5 4 отлично играть. Главное, чтобы у них появилась какая-то связка, потому что Марио только приехал, почти не тренировался. Вот. И ждем от него результаты, конечно, помощи, от которой мы все ожидаем. Еще больше появляется и доказать, что твое место в составе не зря здесь. Вот. Так же самое, как было в Мариуполе, у нас было легионеров и приходилось выходить на минуту на две и показывать что твое время оправданное что они тебе не зря доверяют вот и стараться цепляться за любой шанс чтобы выйти и хотя бы поиграть вот чем-то помочь команде потому что э -э, команда играла больше на результат и Маши ставятся самые высокие задачи вот так что я думаю, мы составим им неплохую конкуренцию в игре.